А давайте-ка эксперименты. Ресивер Technics. Левый канал JBL. Правый канал Akira. Полка напольник. И аналоговый регулятор баланса, выставленный сейчас на JBL. Посмотрим, прям лоб в лоб при сравнении. А так ли ужасные китайские колонки? Ну, кстати, на самом деле различия будут. По средним я заметил, уже сразу скажу. Посередине есть различия. Давайте. JBL. Тембра все отключены сразу. Akira. Я стала лучше, лучше, лучше. Тебе такая не нужна. Была ли я родная? Ты воскресил меня, да. Теперь давай стреляй, бессмертная. А я стала свободней. Ты мной, я вижу, доволен. А я простужен очень от твоих этих сентябрей. А я стала свободней. Ты мной, я вижу, доволен. А я простужен очень от твоих этих сентябрей. All the people in the dance will agree that we're well qualified to represent the LBC. Me and Louis, we gonna run to the party and dance to the rhythm. It gets harder. Me and my girl, we got this relationship. I love her so bad, but she treats me like shit. I'm locked down like a penitentiary. She spreads her eyes on all
Давайте немножечко счетырим. Черт, не то. О. Смотрите, Джибелька тоже басит. Короче, видео решил снять просто по приколу, но опять залип на... опять на 20 минут, блядь. Просто клацал музыку. Смысла в этом особого нету. Этим видео просто хотел продемонстрировать, что такая акустика тоже может звучать, но с нюансами. Эти нюансы заключаются в том, что ее надо дорабатывать, и ее надо сразу после покупки, короче, проверять везде и во всем, как российский автопром. Вот давайте для примера вам вторую колонку покажу, пойду. Во второй колонке после доставки вот эта вот катушка, она одним концом отвалилась от платы, а после того, как я ее размотал и замотал обратно, она отвалилась другим концом. А зачем я ее заматывал? А потому что тот кончик, который отвалился, выступал буквально на полмиллиметра. Припаять это было невозможно. В итоге я ее приклеил. Буду припаивать не на штатные места, потому что отделить плату от корпуса я не смог. Я смог ее только приподнять. Короче, припаяюсь просто к нужным контактам. Но, например, одна сторона к кондеру, вторая сторона к клемме. Колхоз, зато по схеме будет работать дальше. Далее, вот эта вот перегородка. Слушайте. Звук. Как будто она как полка в шкафу. А звук должен быть вот такой. Вот это цельный звук. А это звук просто полочки, которая лежит на креплениях. Короче, ну, вон, смотрите. Тут вообще даже не приклеено нихуя. Вот поэтому-то в тесте одна колонка против второй, потому что это пока играть не способна по двум причинам сразу. Мое мнение. Естественно, по поводу басов тут вообще нечего говорить. Полочник против напольника. По верхам, естественно, JBL интереснее. Детальнее, сочнее. Посередине тоже JBL, потому что вот эти колонки, по крайней мере, когда она одна, они капризничают. Потому что тут, несмотря на то, что вы видели, какой в нее фильтр, здесь такой же, басовик на слух здесь играет среднечастотный диапазон. Ну, сами слушайте. Он середину играет. Это плохо. И он срет, получается. Особенно, когда колонка одна. Например, если встать вот так вот, эти играют, этот играет. Это все пересекается, и какое-то смещение, короче, получается, фазы, что ли, или как это сказать-то. Когда слушаешь две колонки парой, такого нет. Когда они либо в разные стороны, либо если их динамиками друг к другу поставить. Кстати, я так их не ставил. Короче, по одной эти колонки как-то несимметрично играют. С Jamo S606 такого нет. Потому что там срез у басовика нормальный, а тут он ненормальный. Посередине есть, заметил, странность такую, что при прямом прослушивании звук хороший.
А стоит отойти как раз таки вот или выше, или вот, или ниже, или выше уровня прослушивания, скажем так. Или куда-то отойти сильно в бок, и слышны какие-то гармоники, резонансы, все остальное посередине. Как будто она орет. И именно сбоку. Прямо нормально. Хотя, может быть, кто-то больше услышал через видео. А у JBL такой херни нету. Хотя какие-то... Хотя на E80-ках, когда они стояли не очень хорошо, такие штуки тоже были. Когда я их поставил понормальнее, пропали. Это я сейчас услышал на этой колонке, когда она стояла вот здесь. Вот на такой маленькой кухне она стояла вот так по диагонали. А еще, когда она стояла вот так вот посередине кухни по диагонали, она умудрилась воспроизвести 35 и даже 30 и даже 26 Гц частоты. Хотя заявлено на ней с 48 или с 46, не помню. Вот так вот неоднозначно звучит эта акустика. Вот, давайте еще песенку, раз она сама заиграла. Отключим. Где ты там? О. Когда эта акустика была мною куплена в качестве эксперимента, забавы и такой вот большой взрослой игрушки, я думал и я ждал того, что будет какая-то залупа с высокими частотами, что будет все очень плохо, очень глухо, некрасиво, что они будут такие слабые. У меня просто есть пара примеров. Один пример — это мой личный музыкальный центр Sony, который я тоже купил за недорого. У него проблемы с высокими, как ни странно. Они слабоватые, даже если их задрать в максимум, как будто то ли кондеры сели, то это такой сам он по себе. Второй пример — это, ну, это по видосу. Eltax Голливуд MK3. Вот которые у Макса были такие серебристые столбы, они как раз конструктивно похожи, но эти больше, кстати, по высоте и по глубине, возможно. Тоже вот эта 8, это 12, 8 дюймов, в смысле 12 сантиметров. 12 сантиметров я в дюймах не помню. И вот у тех Eltax'ов это, по сути, они все, по сути, собираются из одного. И, возможно, даже одними и теми же руками собирались. Короче, на одних и тех же компонентах, по сути, они собираются. Но вот там пищалки были что-то какие-то какашки, что они даже в +2 были глухими. Даже через видео было слышно, что верхов мало. А тут в среднем положении, я вас не обманываю, вот смотрите. В среднем положении они хорошо играют. Вот такой вот тестик.